Привет всем! Сегодня я хочу поговорить о том, зачем вы смотрите меня и почему мой канал интересен для разных поколений. Я вышел на нашу крышу, сегодня прекрасная солнечная погода, буду загорать. В общем, связь между поколениями всегда была важной темой. Мы хотим понимать наших родителей, дедушек, бабушек, но также важно понимать и нас, то есть ваших детей, внуков. Именно поэтому я создал этот канал, чтобы помочь вам лучше понимать жизнь и мысли молодых поколений. Разве вам не хотелось бы этого? Мой канал рассказывает о жизни в Турции, в Анталии. Я делюсь своими впечатлениями, мыслями и эмоциями. Конечно, не всегда будут такие видео, просто разговор на камеру. Конечно, я буду и путешествия показывать, что происходит вокруг меня и в моей жизни. Как живут здесь люди, какие у них привычки и традиции. Но зачем я показываю свою жизнь и делюсь своими мыслями? Хороший вопрос. Я верю, что каждый человек имеет свой путь, свою историю, которые могут быть полезными и интересными для других. Я хочу поделиться своим опытом, чтобы помочь людям понять мир и себя. Мой канал также интересен для подростков. Привет, ребята! Мне 16 лет, скоро будет 17, так что я не такой старый. Я показываю, как живут здесь молодые люди в Турции, какие у них проблемы, радости. Вы уже, наверное, это видели на моем канале. У меня немного видео, но будет больше, конечно. Важные темы для подростков, такие как дружба, любовь, учеба и так далее. Так что будет интересно. Я думаю, вам нравится просто следить за чужими жизнями. Кто будет смотреть этот канал? Я думаю, это отличный способ понять жизнь и мысли других людей. Вы узнаете больше о Турции, ее культуре, а также о том, как живут молодые люди здесь. Открою вам секрет, здесь живут такие же люди, мыслящие, точно так же, как вы. С приходом интернета как бы все поменялось, все, мне кажется, идет только в лучшую сторону. Открыть для себя новые интересные идеи. Однако это не единственная причина, по которой я создал этот канал. Есть также такая идея, как помочь подросткам понять, как живут, мыслят сверстники в других странах. Многие из нас живут в своих пузырях. И об этом писали давно на нашем канале, основном Turkish People, в возрасте моем. И мне, правда, очень давно хотелось расширить свой кругозор моих сверстников, других людей, показать другие ценности, интересы, проблемы. Показывая свою жизнь и делясь своими мыслями, я также хочу показать, что все люди похожи между собой. Независимо от того, на каком языке мы говорим или в какой стране мы проживаем. У нас есть много общего. Конечно, радости, горей. Мы все очень-очень схожи. Стараемся быть счастливыми, любимыми, преодолевать трудности. И давайте это делать вместе. Наконец, про название моего канала Андрей Джим. Правильно произносить именно так, откуда оно взялось. Это имя мне дали мои друзья и одноклассники еще в школе, сокращая мое имя Андрей до Андре. Но чтобы сделать его мягче, стали добавлять в турецком языке, есть такой вот джим, окончание. В итоге получилось Андрей Джим. Название моего канала, которое стало символом дружбы, тепла. А в детстве, кстати, расскажу такую вот историю. Родственники меня называли Андрюш Бей. За мою серьезность, может быть, в каких-то вопросах педантичность. Всегда хотел, чтобы все было правильно, вот если простыми словами сказать. Но до звания Бей в переводе как господин я еще не дорос. Давайте перейдем в другое место, потому что солнце уже отсюда ушло. Я здесь позагорал немножко. Может быть, сейчас спущусь в сад. Прости меня, мама и папа, это фраза, которую, я думаю, мы все произносили хотя бы один раз в жизни. В моем случае я совершил ошибки, обидел своих родителей, которые очень сильно люблю.
Я понимаю, что ошибки случаются. Важно уметь просить прощения. Процесс прощения может быть сложным и занять много времени. Но когда мы прощаем и просим прощения, мы строим более крепкие отношения. Я хотел попросить прощения у своих родителей, что и сделал. Они отреагировали очень положительно. Я, безусловно, этому очень рад. Кроме того, важно научиться держать свои эмоции под контролем, чтобы не повреждать наши отношения с близкими людьми. Я научился регулировать свои эмоции, контролировать их, что над этим продолжаю работать. Чтобы не обижать тех, кого любим. В заключение я понимаю, что прощение – это важный процесс, который может изменить нашу жизнь к лучшему. И я благодарен своим родителям за то, что они простили меня и продолжили любить, поддерживать меня. Хочу подчеркнуть, что понимание между поколениями и прощение являются важными факторами в нашей жизни. Конечно, мы все ошибаемся, но важно уметь понимать друг друга, проявлять терпимость и просить прощения. Когда мы прощаем и просят прощения, мы не только улучшаем свои отношения, но и показываем, что ценим и любим друг друга. И когда мы умеем держать свои эмоции под контролем, научимся понимать друг друга, и мы можем создавать более крепкие и доверительные отношения между собой. Вот что жизнь мне показала. Поэтому я призываю нас всех быть терпимее друг к другу, уметь прощать, просить прощения, научиться держать свои эмоции под контролем. Это поможет нам создать более гармоничный и понимающий мир вокруг нас. Негативные эмоции, такие как гнев и разочарование, могут сильно повлиять на нашу жизнь и поведение. Часто, когда мы не умеем управлять своими эмоциями, они начинают контролировать нас, а не мы их. Но не стоит отчаиваться. Как по совету моего психолога, есть несколько простых способов, которые помогут вам управлять своими эмоциями. Сейчас я ими поделюсь, которые мне лично помогли. Скажу честно, всякие медитации на мне не работают, это как-то, не моя история. Либо я не умею это делать, либо это надо обладать другим спектром эмоций. Первое, конечно, это дышите глубоко, это вот эти все практики, которые помогают быстро успокоиться в нужный момент, даже сжать кулачок, это я с самого детства знаю, это правда помогает, когда у тебя какая-то есть вот такая вот агрессия, которую ты не можешь контролировать. Конечно, с возрастом этот порог у тебя, он становится все выше, и ты не начинаешь реагировать вот так вот, прям вот сразу негативно к чему-то, ты умеешь себя контролировать все-таки с возрастом, ты становишься спокойнее, более рассудительным, но до этого надо еще дойти. Второе, отвлекитесь, самый простой вариант на самом деле, просто если есть такая возможность, потому что я не говорю сейчас про ссоры, я говорю про какие-то более, знаете, такие даже рабочие моменты, например, в школе, например, где-то в универе, на работе. Не сложилось, не получилось. Поделайте что-то другое. Это не обязательно прям целыми днями заниматься чем-то другим. Нет, просто чтобы отвлечься, чтобы мозг перестал думать о наболевшем, о том, что случилось. Потом ты, может, переосмыслишь и поймешь, что это было как-то очень глупо. Бывает в жизни, да. То есть вот такие вот варианты бывают. У меня тоже такое было. Просто вот не хочется вот в данный момент, мы вот люди такие, заниматься конкретно этим. Например, как с домашними заданиями. Самый лучший пример, честно вам скажу. Не все домашние задания выполняются охотно. Например, как математика для меня. Мне уж лучше сделать английский, хоть 10 страниц и там наперед, чем заняться математикой. Так сделайте 10 страниц наперед. Хотя бы что-то делать надо в этот момент, а не просто вот сидеть вот так вот и ребя над этой математикой, пытаться что-то там сделать. Это не поможет.
Кстати, после того, как я сделаю 10 страниц по английскому, я уже перехожу к математике и там сделаю сколько-то упражнений. Понятное дело, я от этого не стану любить математику больше. Я не стану решать лучше, потому что ее надо решать. Ее надо много решать. Но, по крайней мере, мне на душе будет спокойнее. Я хоть постарался, что-то сделал. Ну и для себя то, что мне нравится, я отдельно поставил приоритет и еще больше начал заниматься. Знаете, я еще хочу сказать такую вот мысль, что как в школах вот рассчитано, что человек должен развиваться вот во всех, так скажем, и в науках, и в культуре, и в чем-то, во всем. Но человек, к сожалению, не может во всем сразу начать преуспевать, тем более ребенок. Я по себе это знаю, и когда вот пытается вот пичкать очень много информации сразу и дать от ребенка такой результат, который, простите, профессор не может дать, учась сколько, имея жизненный опыт, ну, это очень странно, и надо делать все по возможности. Да, конечно, надо стараться делать лучше, но прям так сильно не напрягаться. Я вот когда сюда переехал, и здесь изменилась совершенно система образования в Турции, вы скажете, ой, ну здесь какие они вот необразованные. Знаете, очень воспитанные, культурные люди в отношении человеческих отношений и во всем другом тоже преуспевают. Это огромный миф, потому что здесь какая-то программа такая по математике усредненная, потому что я учусь в усредненном классе. Если бы я учился в математическом лицее, они бесплатные, они не частные. Есть частные Фен-Лиселери, это для тех, кто вот интересно, я вдаюсь, конечно, подробности. То есть там углубленно, прям чуть ли не университетская программа уже преподается в 10-11 классе. Ну тут 12-классная система образования, там уже больше готовится к экзамену, там уже попроще идет. Ну то есть все зависит от твоих целей. Ну средняя программа здесь, ну средняя. Для среднячков, которым вообще, честно, мне до лампочки, до математики, до всех этих наук мне не интересно. То, что меня заставляет выучить, заставляет что-то делать, ну окей, я делаю, и у меня нормальные баллы, потому что я прекрасно понимаю, что если бы я был в математической, там, углубленной математической школе, то у меня ничего не получалось, прям до такой степени ничего. И от этого мне стало бы лучше, от этого я стал умнее, ну окей, как-нибудь худо-бедно я закончил вот эту школу, у меня есть написано, что вот я закончил такое, от этого я стал умнее человеком. Нет. Ой. Следующее. Не реагируйте мгновенно. Самый лучший совет, правда, самый-самый-самый лучший совет. Осмыслите. Говорят, молчание золото. Это как раз-таки идет от этого. Совершенная правда. Нельзя мгновенно реагировать, тем более на негатив. Проще отойти, проще выдержать паузу. Если это твои родители, твои близкие, конечно, ты должен что-то ответить, ну сказать, ну давайте вот не сейчас. Если они на тебя прям давят, скажи, ну никогда не груби. Никогда не груби в чужую сторону, потому что всегда найдется куча оправданий, куча того, всего, и на тебя. Мы все не идеальные люди. И, к сожалению, вот так вот, когда вот мы очень эмоционально говорим, такое часто бывает и в моей жизни, к сожалению, то ты начинаешь переходить на оскорбление. И оскорблять друг друга это настолько низко, это неправильно. Пятый, обратитесь за профессиональной помощью. Я думаю, каждый прекрасно понимает, что это такое. Пойти к психологу, психотерапевту. Это уже у каждого какой запрос, если не получается самостоятельно. Если хочешь, чтобы с тобой работали. Это помогает, это правда. Надо тоже пробовать. Говорить пока на эту тему, какие у меня были сессии, сеансы, я не хочу. Может быть, отдельно про это сниму видео, но пока еще это не закончилось. И я все равно не психолог, я не имею такого образования. Так что я не могу ничего на самом деле советовать. Вот эти все советы, они чисто, все зависит от вас. Это, конечно, никакие не препараты, ничего, что может сильно повлиять на вашу психику. Ни в коем случае не советую вообще в это ввязываться. И вот так я переместился с вами. Хочу договорить. Как выжить в настоящем и не думать о прошлом? Это правда
очень заставила меня вот эта мысль много думать. Прошлое может нас ограничивать, вызывать негативные эмоции, препятствовать нашему личному росту, профессиональному росту. Ну, мы можем начать просто жить настоящим, если перестанем переживать о том, что уже произошло, и вместо этого сосредоточимся на том, что мы можем изменить сегодня. Конечно, можно сейчас начать думать о будущем, это тоже плохо. Ты начинаешь очень себя перегружать, не грузись. Важно просто понять, что прошлое не изменить. Мы можем извлечь уроки из своих ошибок, использовать их для роста, развития в настоящем. Однако, если мы постоянно думаем о прошлом, мы не можем наслаждаться настоящим моментом, двигаться вперед. Чтобы не думать о прошлом и жить в настоящем, мы можем использовать множество техник. Одна из них, вот как все советуют, медитация, но мне не помогло это. Что мне помогло? Это просто вот мысленно себя вот настроить, вот такой, чтобы у тебя был настрой. Так, не парься, что было в прошлом и что будет в будущем. Живи сейчас моментом, но все равно, как бы, по-турецки говоря, акылыджи давран, то есть с умом все делай. Учись, познавай свои ошибки и хоть не на чужих, но хотя бы на своих научись делать, что у тебя до этого не получалось. Если мы находимся в состоянии стресса, то мы не можем сосредоточиваться на настоящем моменте и двигаться вперед. Так что все это в наших головушках. Наконец, важно поставить цели. Если начать работать над ними, если мы знаем, чего мы хотим достичь, мы можем сосредоточиться на том, что важно для нас в настоящее время. Это поможет двигаться вперед и не зацикливаться на прошлом. Итак, не думайте о прошлом, живите в настоящем моменте, работайте над своим будущим. Все, что вы можете контролировать, это только сегодняшний день. Поэтому сделайте этот сегодняшний день максимально приятным для вас, максимально продуктивным для вас. Все по вашим возможностям. Поэтому используйте его на 100%. Я желаю только добра, всего самого лучшего. До встречи в дальнейших видео. Всем пока. Подписывайтесь, кто еще не подписался.